Всем привет, на связи мастерская Репа, и я хочу вам что-то показать. Не так давно ко мне обратились заказчики с просьбой связать абажур в баню. Высота помещения около 4,5 метров, и я связала абажур длиной около 2 метров и диаметр большого кольца 45 сантиметров. Абажур я вязала из чистого хлопка. На данный момент он висит у меня в мастерской для того, чтобы окончательно отвиселся и принял форму. Рядом с абажуром висит мое кашпо. И я обратила внимание, как красиво они смотрятся в паре. Хочу сказать, что испытываю большое удовольствие приложить руку к вашим интерьерам и сделать их еще прекраснее.